Мешканці будинку номер 6 по вулиці Таманова, що у Покровську, вже вкотре намагаються достучатися до можновладців. Нагадаємо, що люди звинувачують приватне підприємство керуюча компанія Комфорт у розкраданні коштів, які надходять у вигляді квартплати, підробці актів та неякісному проведенню ремонтних робіт. У понеділок ініціативна група приходила до очільника підприємства Сергія Федорова, але саме у прийомні часи його на робочому місці не виявилося. Замість нього був Присутній начебто, правозахисник Дмитро Верзилов, який пообіцяв представляти інтереси жителів у цій ситуації у четвер, 11 квітня, зустріч мешканців Таманова 6 з Сергієм Федоровим все ж таки відбулась, навчившись у мера Трибушкіна безпідставно звинувачувати у брехні людей. Директор комфорту почав зустріч зі своїми абонентами саме зі звинувачень. был жут. А что это я лжу? Товарищи корреспонденты, где мое капри? Вы слышите, как нагло он меня обзывает? Был Он, вот этот человек, вы довел лжете. моего мужа до инсульта. Остановитесь, пожалуйста. Нет, Хочу показать вам канализацию тоже вообще -то. Где мое капри? Да, где мое капри? Хоть капри. Здесь свободное телевидение, вы которым лжете. не могут рот закрыть. Вы лжете. Лжете вы. Нет и у воруете. Это, да, на собрании обещал. На виде, да, Журналисты все это слышали. А теперь он что у нас шифера, не, нас шифера нету, он у нас не, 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 не пропал. Он просто у нас растворился, получается. Смотрите, у нас по на ]層. ляде лежало 40 штук шифера. Куда он делся? Где Ответ у вас написано? На мы на как у старшего дома у вас. Куда он делся? Вы не Куда видели? Делали? Это, это, шифер. Шифер. это кирпич, это кирпич, который да. можно вынести в руке. Или да, это 40 листов шифера, которые надо погрузить в машину. Можно у меня попал. вопрос? Куда у меня... Да, вопрос. вопрос. Почему вы не видите? У меня Куда один вопрос. Вот, Смотрите, где, дома, а... которая должна Я не старшая дома была. Работы. была старшая дома Московка. Вы житель дома, почему вы не видите? По какому у нас акту, не было дома. Вот, Людмила Михайловна, по какому акту у вас видно, что вам передавала Тимошенко 40 листов шифера? Где у вас на хранении лежит 40 листов? 2003 года у нас просто лежало, 2003 там жильцов на Смотри, 2003 года, 2003 года там Дело том, шифер что он нас и лежит. Не кричите, я на вас не кричу, мы ваши потому что вы лжете, я поэтому и говорю. У нас крыса, не лжи, не надо лгать, мы вы взрослый мы... человек. Вы слушаете или нет? Не врите, прошло, не врите, прошло. и все, пойдем, не надо врать. Пойдем. Після півгодинних суперечок разом з мешканцями працівники компанії обстежили дах, підвал та під'їзди. Багато нарікань на роботу комфорту зі сторони мешканців будинку та жодних чітких рішень від керівництва керуючої компанії. Старша будинку Людмила Михайлівна надала дві виписки за минулий рік, які вона отримала в абонвідділі підприємства, і вони обидві зовсім різні. Вот ходира судида. Я пришла к вам и сказала: на каком основании вы считали вот э, ну, девочкам говорила, считали за уборку территории 892 гривны, если у нас не было дворников. мы сделаем вам перерасчет, хорошо? сделали нам перерасчет, выдали новый, что вы делаете? Правильно, чистый, нам сделают первый расчет пусто. Но что они теперь делают? Они добавляют нам вот сюда на 11 месяц, добавляют 529 гривен. И добавляют за февраль месяц, я не знаю, что это, холодное, центральное отопление, 485 гривен добавляют. Хотя у нас его вот здесь Но, не в было. Каком месяце? февраль месяца 2018 год. Я говорю, подождите, а что это такое? Предоставьте мне акт, Что вы, что вы с нас бюджета сняли? У нас нету акта. Я говорю, как это нету? А зачем вы тогда сняли с нас? Ну кто даже расписался, я говорю, предоставьте мне акт, кто расписался. Но акт мне не выдали. Я уже сколько раз требую, предоставьте мне это так, делайте перерасчет. Вот смотрите, вот один, а вот смотрите, пусто. вот, вот вы приписали мне. вот приписали, а здесь не было. Вот первый раз вам не дали, здесь не было. Вы такие жулики. Если вы знали, что вы такие жулики, мы бы сохранялись. Я то же самое могу сказать, что жулики вы. Мы жулики заинтересованные вы. люди. Мы люди заинтересовано. Ви, за... ви проплачені, так ви так про не говорі. <рес> Якщо на то пошло, не треба переходить на лінії налічності. Пожалуйста, Анализацію не надо проходити жителі дома. Об'ясніть також мешканців будинку обурив той факт, що роботи, які вони виконували власноруч, і за власний рахунок були вказані в актах виконаних робіт приватного підприємства Комфорт. В актах, як вказано, второй під'їзд. По второму під'їзду я там не присутствувала, вони міняли. поменено 9 метров тут сто процентов а в актах 16 потому что здесь владимирович Владимирович, э, здесь по первому подъезду мы можем предоставить вдвоем чеки с магазина, что это мы покупали сами. Опять приходят ваши и ищут людей, чтобы подписывали фиктивные акты. Вот опять пришли. В прошлом месяце подписать фиктивные акты. Что это за безобразие? Когда это прикрывает? Я вот порвала, я звоню, Марина, а что это электрок пришел подписывать? Он мне принес, и вот он, оказывается, он светильник нам ремонтирует. Да. Какой светильник? пока. Какой светильник? Покажи, где у нас какой. Кто тебе... Она... вот я якобы звонила на горячую линию, чтобы, что у нас сломался светильник. Я не звонила. Выслухавши в будинку, Сергей Федоров відповів так. Все, теперь стой. Теперь давайте мы, потому что это будем мы очень долго. Да, смотрите, по поводу ремонта крыши и всего-всего. Вы же понимаете, что бюджета нашего недостаточно. Тариф мы меняли в тариф мы утверждали в 2013 году при минимальной заработной плате 600 гривен. Свет подорожал раз в 30 уже. Но мы тариф не меняли и работали на те деньги, которые... Еще раз что-то скажешь. И мы работали на те деньги, которые у вас есть на доме. То есть мы старались эти деньги осваивать. Да, может быть где-то крыша. Вы же понимаете, что такое сделать капитальный... Это очень... И... Это миллионы. Татьяне... Это миллионы. Били, да, когда мы меняли частично это делали ремонт крыши, доску не меняли, я не буду говорить, что мы что-то делали колоссально. Требует... Мы латали. Мы латали. Да, все крыши, которые у нас есть везде, вы видите, их всем надо делать капитальный ремонт. Делали так, чтобы на голову не текло. Мы сделали вам козырьки, мы сделали, сколько у нас хватило возможностей. Мы сделали вам цоколь. Мы вам говорим. Ти мені, тисячі, извині, тисячі, тисяч... Смотрите, я вам хочу Якщо ви хотите, Я вам готов платити по тому утвердженому тарифу, скільки у нас є, за роботу. Ви зробите своїми силами. До речі, правозахисник та за сумісництвом добрий друг Сергія Федорова та Руслана Трибушкіна Дмитро Верзилов, який обіцяв захищати інтереси мешканців, на зустріч не з'явився. Адвокат позвонил и сказал, что он не приедет. Наверное, ж побоялся, таки, наверное, ж какое-то давление идет оттуда сверху, с администрации или откуда идет, потому что так рьяно накинулся на защищать, и тут вдруг звонит и говорит, я не приеду. Сам собрал это все, сказал на 6 часов собирайте людей, Федоров приедет, а сам шел в кусты. Это смешно. Ну, рука руку моет, что тут? Понятно. Тож більше години жителі цього будинку жалілись на роботу керуючої компанії. Напевно, потрібно зустрічатися частіше зі своїми абонентами, щоб не виникало стільки питань. В результаті знову обіцянки. Тепер людей запевнили, що у травні-червні тут проведуть певні роботи. Мешканці вже зневірились і сподіваються, що тільки за допомогою телебачення зможуть вплинути на ситуацію та вивести, як то кажуть, на чисту воду, обслуговуючи компанію.